мои носки делают. Ну как выбрать? Кто первый раздевается, встает? Давайте, можно идти спать? Что, в голове пластилин, почему? Шевелись. Ну, Макар, блядь, сука, поц, блядь! Ты нормально можешь что-то сделать? Выключи телек. Кровать у тебя почему не поправлена? Мама, я не несу. Мама, не несу. Атмосферному давлению Земли. Я, конечно, не знаю, что это такое, но поверю тебе на слово. А все тогда? Давай. Руку вверх. Хорошо, хотя приходит, приносят мне всякие препаратики. Любимые медсестры. Другую. Хорошие, мне это надо препараты, и я желаю. Вот, как видишь. Так, ну, почему я уже хочу выкатиться? Ну, ну и что ты стоишь? Задание уже опять ты с ней делал? А потом мне говоришь, на завтра, на завтра.